Жартував. І в нас вже в студії є Сашко Кименко, Олександр, керівник проєкту Платформа. В минулому заступник головного редактора Forbes UA. І з цього я й хотів би почати. По-перше, про Форбс. Ти чув, напевно, про Курченка, про те, що націлилися на активи ЮМХ нібито. Ну, насамперед, мені кажеться, що це закономірне. Покупка Умха це була большим сюрпризом вообще для всього ринку медійного українця. Український медиахолдинг, до якого входить, в тому числі я пояснюю, не всі знають цей медіаринок, ринок. всі не знають швидше за все, тому що ми з тобою варилися в цьому середовищі. По почерзі, да? український медіахолдинг належав Борису Лошкіну, підприємцю. Ну, Здавалося, в принципі, що чесно підприємцю. Ну, такому він дивно займався медіа в Україні, які входив там тілі неділя. Це досить популярні видання. Ну, Кореспондент, фокус, журнал, тоді, футбол. Да, журнал Футбол і там міні-радіогрупа огромна. Радіогрупа да. величезна, там яке найвідоміше Радіоська ну, Правда разные, в Україні да. туди входила, да. входить ще «Форбс». Вок да, да, да. не заправки, а журнал. <laughs> да. <laughs> да, і от е, олігарх. Олігафрін, що це не э, вундеркинд, вундеркинд Вундеркинт Сергій Курченко, який пов'язується і купив раптом за скільки за багато там суму. Ну, оценивали, що около 400 мільйон. Хотя хто знає. Ну, ви знаєте, там глобальний Forbes хотів продати весь весь свой Forbes і всі франшизи по где-то за ту же сумму. Я очень Угу. Ну, може, ми не знаємо щось. І от, проходить час. Там. Фокусу вдалося втекти журналу звід... раніше, до цієї продажі, ну, скажімо так, що всі критикували під якоюсь одеською підприємство. А зараз фокус виходить, як виходить, в принципі. Сайт Кореспондент досить популярний в колі, в тому числі і наших глядачів. Різко став втрачати аудиторію, тому що він став одіозний, такі речі писати. Там, тим, ну, нам, учасників Майдану називали екстремістами, тобто така риторика вибрана була. И вы сейчас транслировали какие-то бредовые поведомления пресс-службы МВС. Ну нужно не забывать, что и практически вся редакция журнала, Извиняюсь. корреспондент, сайта корреспондент Forbes. журнала Forbes уволилась практически в полном составе, да, собственно, будучи несогласной. И кто с собственником, кто с политикой, которая была введена, то есть, ну, это были такие достаточно драматичные события в жизни холдинга. На самом деле, если говорить там о активности, как о бизнесовом активе, то основной актив холдинга это не столы и компьютеры, это люди, которые там работали, да, то есть талантливые журналисты, ребята, которые верили в какую-то идею да, свободы слова. Соответственно, когда это пропало, ну смысла оставаться там не было, и очень много людей ушло. Ну э, далі э, все на краще я вважаю, тому що частина таке ядро колективу, яке пішло з кореспонденту, зараз э, з новим інвестором. Э, буквально сьогодні буде прес-конференція. Запускають вже вийшло перше число, і сьогодні виходить друге. Журнал Нове Врем'я. Журнал Нове Врем'я э, там, ну я кажу, що ну, я не читав, я, я що хвалили номер до да, хороше. Uh, Сівгіль Мусаєва, яка працювала в Форбс, вона робить свій проєкт Хабс. Вона була в нас недавно в студії минулого тижня. Хабс це цікавий теж сайт. Uh, і так далі. Багато всіх в основному ну, якби, талановиті люди влаштувалися. Mm. Uh. От, uh, а Олександр Акіменко розвиває, я хочу вам показати цей проєкт. Проєкт платформа. Платфор.ма. Адреса у них так є такий, мабуть. Домен в Марокко Марокко, ага, Марокка. И расскажи коротко про этот сайт. Ну, это такой... осень, симпатично выглядая визуально, сразу скажи. Спасибо, да. Мы очень старались, мы визуальные перфекционисты. Вот. И ребята из студии Visualizer сделали нам просто фантастический дизайн, на который мы сами даже не рассчитывали. Так вот, проект платформа – это такой проект визийный, скорее. Это проект mm -hmm. о будущем, о мечтах, о стратегиях, о реформах, о инициативах, о проектах. Это проект для такого очень прогрессивного, молодого городского жителя, для человека, который хочет развиваться, не останавливаться на достигнутом. Ну, чтобы никого не образить, что близко до Village.ru тут есть? За частично. Вот если открыть, например, у нас есть специальный слева поток план Б, чуть ниже. А, план B план Б, это, по сути, урбанистический блог, который мы делаем совместно с архитектурным фестивалем под названием Connections. Mm -hmm. вот. И мы пишем здесь о городских стратегиях, о архитектуре, о известных урбанистах, которые приезжают Мистер в Место их... для людей, концепция. Да, то есть вообще. это, это вот очень много всяких таких заметах о городе. Соответственно, Village тоже сфокусирован писать о городе, да. и они имеют совершенно фантастический опыт и очень успешный опыт в России, и даже вот в Украине была редакция, сейчас она очень сократилась, вот, но Ні, все вже питаються ділять. Як приємно, клікаєш на матеріали, він так повільно виникає десь. Да. Клікаєш сюди, і він головну. Да. Да. Ми любимо дизайн в общем, так. Да. Так от, ви збираєте зараз гроші на цей проєкт. Да. На кошти? Ну, поскольку за нами не стоїть никакой олігарх. Ага, да. Вы пришли таким же самым шляхом, как и мы. Ну, и на самом деле у нас несколько источников финансирования. Мы пытаемся привлекать крупных, можно сказать, меценатов. Да? То есть, причем мы обещаем там все имена этих меценатов публиковать в специальном разделе, который у нас есть, называется он «Рада меценатив». Это люди, там, средний бизнес, крупный бизнес, который может позволить себе поддерживать независимые медиа какими-то крупными платежами. Это первая категория. Вторая категория – это Uh, собственно, донейшены от наших читателей. Очень mm -hmm. много людей пользуются платформой, им она кажется полезной, да, и тем, кому хочется отблагодарить за, за тот контент, за ту работу, которую мы делаем, ну, может быть, за то вдохновение, которое мы приносим им, они могут uh, на Big Idea делать донейшен. Вот. есть еще несколько таких очень прагматичных и бизнесовых что ли моделей монетизации. Это конечно же реклама, спецпроекты с разными брендами. Вот мы планируем сотрудничать с. Я бачу, с... что looking for a sales manager. Да, это наша дизайнерская агенция, Они ищут э, продажника. А, ясно. <laughs> да, цены выше какая да. да, вот чуть-чуть ниже есть там тоже там коммерческая такая реклама еще чуть-чуть. А, да, вот что-то она, видимо, заблокирована у вас. А, у меня этот блок стоит, да. У меня баннерчик. Красивая, да, реклама? Да. А вот этот раздел стоит становится детальнее. Это события. Я просто покажу. А, да, это У вас 19 тысяч зибран из необходимых 200. Да, 200 тысяч. Мы так достаточно амбитную сумму поставили. Этих денег нам хватит на полгода работы редакции, на, на то, чтобы там серьезно заниматься хорошим контентом. Вот, кроме всего прочего, мы очень хотим платформу открыть в Харькове, в Одессе, во Львове. Очень хотели в Симферополе. Вот, но я думаю, что это мечта наша воплотиться рано или поздно. Вот, это афиша образовательных событий да. и развивающих событий. Вот так. Афиша, да? Да, вот она афиша. Собственно, здесь можно найти самые разнообразные э, события, от, э, от каких-то серьезных э, там, бизнесовых событий, встречи с бизнесменами, предпринимателями, которые, в общем, мне кажется, подымут Мог, эту страну в калей, вот, э, до каких-то выставок э, и, и творческих проектов лекции, как запустить проекты, как вести блог, як все что заводно, да? да. Там очень много полезных событий, да. То есть я очень верю в, в силу в силу общения, да. угу. То есть это генерирует социальный капитал между людьми, доверие между нами и люди ходят. Вот сегодня, кстати, у нас лекция, всем вечера выступает очень знаменитый такой киевский архитектор Слава Балбек. Угу. Uh, он, ну, делает фантастические, крутые проекты. Вот. И специально в рамках марафона в поддержку платформы лекторы приходят к нам по четвергам и все люди, которые приходят на этот марафон, делая, покупая билет, делают взнос в краудфандинговую компанию. Mm -hmm. вот. Собственно, ожидаем сегодня аншлаг у нас на событии. Якщо хтось хоче прийти, та рома Еспресо Бар» вечором, да і як нам взагалі робити такий сайт? От розкажи ага. нашим глядачам, які наприклад нічого в цьому не тямлять, але можливо хотіли, ну мало таких людей, але все таки які хотіли б. Разумеется, сам механизм. Знаете, когнитивный диссонанс немножко возникает между событиями в стране и, таким сайтом. То есть, ну, поскольку там первый мой бэкграунд это все-таки журналистки, да, сейчас я пытаюсь там быть медиа-менеджером и немножко отключаться от... ну, это как наш роман скрипит. Ну, может быть, да. <laughs> журналисты, вот намагается трошки быть менеджером. Да. И, и у него это удается. Собственно, такой когнитивный диссонанс, когда ты видишь, ты там утром просыпаешься и смотришь новости, там, там 5-7 наших ребят убили, да, там mm -hmm. где-то на, на в восточных областях, и, и, и ты тут вот с другой стороны рассказываешь о каких-то вдохновляющих идеях, стратегиях развития. Ну, вот, то есть, очень трудно удержать это в себе одновременно, да. Но ну, мне хочется верить в лучшее. Мне кажется, что что война длится не только на, на фронтах физических, а и на фронтах ну, вот в умах людей. Mm -hmm. Да? Собственно, mm -hmm. чем, чем больше у нас успехов, чем больше у нас вдохновения что-то делать, чем больше у нас каких-то рвений и развития, тем, тем хуже, грубо говоря, нашим врагам. Да? То есть мы делаем проект на зло врагам. Давайте поговорим про врагов. <связь> <связь> Я знаю, что Forbes сделал э, такие хорошие материалы, в том числе про Януковича. Э, ну, например, как, в целом, последние Форбс вплинули на то, что сталося в стране? Вы знаете, я когда... Э, ну, мы когда вот были в Межигорье, да, группа этих журналистов, когда листали все эти документы, видели объем, масштаб. Э, ну, только тогда, на самом деле, я осознал, э, куда мы вообще лезли. Да, то есть, ну, это была такая достаточно... Ну, скажем так, время было мирное, да, казалось, что ничего не происходит, казалось, что никто не угрожает ничему, да, вот свобода uh -huh. слова какая-то более или менее. Причем ну, для меня было ну, радостно то, что в украинском медиахолдинге могут выходить качественные журналистские расследования без никакой дополнительной вычетки или цензуры. Да, никто не пытается снять текст, сказать тебе тут подправь, тут выбрось, тут вот эту фамилию не надо упоминать, то есть такого не было. И мы как-то работали спокойно достаточно да. И вот э, у вас сейчас на граматикам также работает mm -hmm. Катя Каплюк, сотрудница, mm -hmm. которая работала в отделе расследований нашем. Mm -hmm. вот. И мы делали достаточно крутые материалы. Но потом в Межигорье, когда вот разбирая эти типы документов, я вдруг осознал, что ну, этот айсберг, мы видели только какую-то верхушечку, только маленький-маленький кусочек того, э, что за этими, э, за этими манипуляциями стояло. Но и вот где-то потом уже когда янукович сбежал стало ну, за себя как-то страшно причем как-то уже после да вот потому что ну могли сделать все что угодно масштаб и объем э, там манипуляции разворовывания коррупции был ну катастрофичен да и пару жизней в общем ничего не стоит В украине там живет 45 миллионов людей минус два журналиста там в общем хорошо. Я думаю, Совсем... ну, повлиялі. По да, да. Ну, Слово це оружие, і, мабуть, треба стежити за кожним своїм словом. Такими принципами ну, стараємось ми слугуватися, і наші гості нам нададуть зберехати. Сашко Кіменко в нас зараз в гостях, і в нас нам треба перейти, мабуть, до ще яких подій. Дякую, що ти прийшов до нас. Ми з тобою ще маємо багато про що поговорити. От, наприклад, представник громадського зараз перебуває біля офісу заблокованого українськими силовиками офісу газети Весті. Mm -hmm. Там він взяв коментар в охоронця про те, що сталося сьогодні вранці. Давайте подивимося цей стрім. Нагадаємо рахунки товариства Весті Масмедіа», що входить до структури холдингу мульти, «Мультимедіа Інвест Груп» Київського було сьогодні заблоковано в рамках розслідування справи про відмивання коштів. Відео Артема Рутюняна. Месенджер ніяких не проводився. Зайшли всередину зі слів прибиральник, яких випустили згодом. Вони сказали, що їм дочитали постанову. З міста вони не почули, тому що були в шоковому стані. Прибирали, робили люди, тут личання забігли збройні люди, без масок ну, бронежилети. Тобто семеро людей всього? Ні, не семеро. Сюди я зайшов в порядку з семеро, потім з іншої машини. Всього приблизно чоловік 15. Прибирання кажуть чоловік 20, то навряд Просто люди були в шокі, залякані. Вони реально картину всі не бачили. Чи легкові машини? Два бусіка. Мерседес уїхав. Мерседес, так. Да, так, да, так, да, так. Да. 16 на 5, десь номер. І ви бачили, вони були? Ні, я знаходився на вулиці. Я, мій напарник, ми Тобто mm, mm. ми тут знаходиться шкори. Скажіть, вони були в якійсь формі, з що e, да, в рано. Форумі... Значить, декілька чоловік було в формі міліцейській, постійні, коротко сорочка рукав, фуражка, і решта в чорному, декілька цивільних. Перевели. 94 миллиона гривен перевели э, Нибудь у неисходящей компании На рахунке газеты Вести И вот сейчас у них там такие маски шоу Ты читал газеты Вести? Ну, вы знаете, я смотрел, конечно, газету Вести Брал в метро, когда, собственно Ну, давайте будем честными Газета Вести никогда не была Собственно, рупором демократии в стране да? То есть, когда вы брали газету Вести увидели очевидную манипуляцию да? Особенно... Не все видели Ну, не все, да, не все читали Но, но, не, как но бы... все бачили, что это манипуляция я про це. Да, не, очевидно, но очень талантливо сделано, то есть никто же не спорит. Вот, но там особенно вот в, в дни Евромайдана, когда Евромайдан начинался, когда он рос, когда развивался, там после Нового года. Ну, то есть ты берешь газету да, да. в руки и ты понимаешь, что это в общем что-то здесь как-то не то. То есть вроде бы как-то освещают, вроде бы есть комментарии разных сторон, но как-то вот такая вот аккуратная линия выстраивается. Да. На Майдане ночью грабят до сих пор. Да, так все таки всякие новинки. Да. Ну, то... стоит, стоит конечно. Вспомнять, що там трагічну історію, яка зв'язана була з безіцем. Сьогодні да. про Веремію, да. да. Там була теж та історія. У власне, ж власне слова. Не лише моє упередження до газети в Єсті. Добре, що це зробив мій гість. Він легалізував мої слова, тому що я на початку програми казав, не, ну, що да. це спірне питання щодо газети і щодо її фінансування і її інвестицій. До речі, да, ну бенефіцероти ми не знаємо. Да. Дякуємо Олександра Кименко. У нас в гостях громадського приходить у нас ще.